Всем привет, дорогие друзья! А на заднем фоне холодильник наш, который мы делали в прошлом выпуске. И сегодня мы делаем с вами... Так, не с того начал. И сегодня у нас по традиции «Сделай сам». И сегодня я вам покажу, как сделать в доме декоративный карниз. Красоту сделать. И сейчас вы все видите перед глазами, что нам понравится. И так нужно это все сделать. Так что, если вы развитый игрок, то у вас проблем не будет. Так, ну и я сейчас попробую быстренько. Так, я построил быстренько. Вот так. Ну, стенку как бы. Надеюсь, звуки клавиатуры, как я посмотрел в прошлых выпусках, или мышки вам не слышно. Нам понадобится кирпичный ступень для опоры. Вот так устраиваем. Как вы желаете. Тут я бы советовал, знаете, как поставить. Вот тут, да, тут сойдет. А вот тут я бы посоветовал бы уже вот так поставить. То есть это как и было, но лучше все равно пониже сделать. Тут вам придется сзади сделать выгород, чтобы будинок не было. Это хочется выгород. Хотите его усиляете. Огонь. Готово. Ну, что еще вот тут сломаем? Чем не камин выбрать? Чем не камин? Что ж, а сейчас я покажу второй способ камина. Я буду делать из кирпича, так как мне не понравится. Так, кирпич. Всегда забываю, где мне понадобится кирпичная плита, а не кирпич. Что используем? Так, где используем? Ладно, я построим. Два. Хоп. И пожалуйста, адский камень я выбросил. Хопа, вот так. Огонек. И хоп, вот так. Чем не камень? Камень говнецо, правда, делает, но чем-то есть. Так, третий способ камина. На этот раз я возьму золотой блок. И пойду сделаю, точнее, да, пойду сделаю стенку, а сделаю, ну ладно, сейчас сделаю стенку, там уже. Блин, вообще, видео снимать это прикольно, просто. Своих 6 каких-то подписчиков я люблю вас, спасибо, что подписались, что-то вас заманило к моему каналу. Что ж, давайте продолжим. Теперь я каменный блок вот такой вот. Ну, можно, конечно, и без монстра. Берем, устраиваем вот такой вот
Ставим туда адский камень. Так, где он? Вот он, адский камень. Так, теперь я возьму огнева или огнева. И все это зажгу нафиг. Во-первых, советую вам сделать яйцо. Опору, вот. Далее, так, выйти. Сюда. Ну, я камины строю, конечно, но не так часто. То есть, можно еще сделать вот такую фигнушку. То есть, взять вот так вот. Допустим, сундук поставить. Вот сюда. Мне больше всего понравился вот этот камин. Он более такой крутой. И, в принципе, на него тоже можно будет поставить кружки. Но это не будет смотреться. Берите первый способ, он более безопасен и покруче как бы. Все равно. Что ж, а на этом все. С вами был, как всегда, Паханчики. И ставьте лайки, конечно же, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока!